Дорогие друзья, всем привет! Сегодня отступлю немножко от своей классической темы и сделаю короткое видео. Надеюсь, оно будет очень полезно владельцам Audi A8 в D4 кузове. Так вот, в чем же причина записи этого видео? Не так давно у меня появился стук в передней подвеске. Стук безумно неприятный, он слышен при проезде неровностей, небольших ямок, и при этом лучше всего ощущается при небольшой скорости. Естественно, я поехал в сервис. В сервисе я попросил сделать комплексную диагностику всей подвески, но ничего критичного там не нашли. Были небольшие придирки к некоторым элементам, в частности втулки стабилизатора, сайлентблоки, верхние рычаги и шаровые. Ничего они там не нашли, но это те элементы, которые там через какое-то время могли бы уже начать стучать. Решили, что давайте их тоже поменяем. В общем, все поменяли. Это стоило, кстати, совсем недорого, что-то в пределах 20-22 тысяч рублей за все. Но, к сожалению, со стуком ничего не изменилось. Он как был противный, так и остался. Машину загоняли на вибростол. Ничего понять не могли, соответственно, найти причину тоже не могли. А стук был на небольшой скорости, при нагрузке, соответственно, был слышен в основном в районе педали тормоза или вот стойки под ногу. Ну и тут ребята-сервисмены сказали мне крайне неприятную новость. А новость заключается в том, что все, что могло стучать, они поменяли. И сейчас единственное, на что они грешат, это амортизатор. И амортизатор, как вы понимаете, на А8 это крайне дорогая штука, потому что все А8 на пневмоподвеске. И ремонт амортизатора будет стоить не меньше 100 тысяч рублей, обычно существенно выше. Я приготовился уже к снятию амортизатора, чтобы отдать его на диагностику. И весь вечер листал интернет в поисках какой-то интересной информации, может быть, все-таки что-то новое я нароил. И огромное спасибо ребятам из pneumo.ru, которые на драйве написали пост как раз таки вот именно об этом. То, что если вам приговорили амортизаторы, не спешите их менять. В своем посте ребята написали, что причиной может быть тяга стабилизатора. И то, что обычно сервисмены, они просто не могут даже вот понять, что в этом может быть причина. Потому что она стучать, зараза, никак не должна. Она стучит. На A8 D4 устанавливалось 4 или даже 5 типов этих тяг. Первые вариации вообще были пластиковые. И они летели сплошь и рядом. На следующее утро я попросил ребят продиагностировать именно тяги. Мы их сняли, и визуально с ними было все в порядке. Ну и как можно продиагностировать машину на эти тяги? То есть в них причина или нет? Да все очень просто. Их надо просто снять и прокатиться на машине по прямой и посмотреть, есть ли или нету этих стуков. И вот мы их сняли, я прокатился, и стуков нет. А для чистоты эксперимента, поскольку стук у меня был слева, я попросил их поменять тяги местами. И, соответственно, правую тягу поставили налево, левую направо. Ну и что? Конечно же, стучать стало справа, а не слева. И я успокоился, потому что тяги стоят сущие копейки, что-то в районе 4000 рублей. Поэтому их привезли, я их поменял. Вот так выглядит тяга стабилизатора, которая стояла именно у меня. С каждым годом и с каждой модификацией они делали эти тяги стабилизаторов все более толстенькими и такими более прочными. Поэтому, если у вас такая, как у меня, то, соответственно, скорее всего, причина точно в ней. А если еще и более ранние поколения, тогда 100% причина в ней. Поэтому берегите себя и не попадайте на деньги. Стук пропал, и я счастливый и довольный. Ребята, вот надеюсь, что мое видео было для вас полезным. Так что ездите на авоськах, любите их, и вот надеюсь, что я помог вам сэкономить деньги. Всем добра, ровных дорог, оставайтесь на канале, впереди только интересные видео про новые машины.